Потому что об этом мешке уже идет давно, давно идет разговор об это, об этом мешке, об этом, так сказать, готовимся в мешке, который готовится, уже и Захарченко заявлял, все заявляли. Но тут я говорю, тут не надо быть не, не не надо иметь много ума, чтобы не посмотрев на вот эту вот конфигурацию в линии фронта, не было понятно, что два встречных удара и группировка, которая находится там, она все, она в окружении. Я уже неоднократно, неоднократно говорил Петру Алексеевичу, обращался, я имею в виду, к Петру Алексеевичу через телевидение, что поменяйте это команда. Уберите все генералов, поставьте полковников. Даже взять вот ситуацию, которая происходила в аэропорту в Донецком. До тех пор, пока там не было начальника генерального штаба и командующими силами АТО, комбриг 93 бригады даже, даже контратаки кон, контр проводил, что э, э, сепаратисты с перепугу взорвали в Донецке в, на пути, ну, в Путиловском, э, пу, ну, это вообще-то Киевский район, а в простонародье он называется Путиловский. Путиловский мост взорвали, который не имеет стратегического значения. Но когда ВСУ пошло в атаку, они перепугались и его взорвали.